Меня Андрей Якаович, я менеджер проекта компании SMP. Основным нашим направлением является разработка мобильных приложений. Этим мы занимаемся уже э, с 2008 конца 2007 -го года. Вот. И похвастаюсь, что мы уже успели запустить несколько довольно успешных проектов среди мобильных платформ. Э, в большинстве это все-таки iPhone-приложения спецификой наших клиентов, но как бы Android тоже развивается, Android становится популярнее, в связи с этим а, вы. И мы больше ориентируемся на Android платформу, больше приложений да, выпускаем и клиенты больше этим интересуются. А основная наша специфика, мы все-таки больше ориентированы на клиентов, то есть мы занимаемся за аутсорсингом. Мы делаем продукты под заказ, но тем не менее есть как бы, наши собственные продукты, которые мы выпускаем и пытаемся продвигать. Вот. И как бы, одним из последних коммерческих, как сказал Паша, является приложение для автоплайн. Чуть-чуть а, оговорюсь, Паша упомянул о сканировании штрих-кодов, он такого на самом деле нет. То есть штрих-коды сканировать есть, но это другой функционал. Со штрих-кодами там другая проблема. Штрих-коды у нас в нашей стране на продукты сканировать, к сожалению, бессмысленно, потому что нет единого стандарта, нет единой базы. И в связи с этим интегрировать какой-то подход сканер собирать базу продуктов. Но на данный момент, в всяком случае, это очень сложное задание, и мы на это не нацеливались, и как говорю, это не было целью проекта. Паркод сканер в а, application не есть, но это совсем а, другая задача. Я надеюсь, те, кто скачает приложение или уже скачал попробовал, а, в будущем а, поймут смысл этого баркод сканера. А, он появится не по в журналах под лайк, но и в ITC, но, надеюсь, а, еще и в других информационных а, ресурсах. Вот. Как бы, Чуть-чуть расскажу еще о наших продуктах собственных. Э, если кто пользовался, может быть, знает, должен знать, э, приложение UA Today, э, в котором можно почитать э, новости ведущих украинских представителей. Это и корреспондент, и подробности, и бизнес, и RTC. Э, если, если вы хотите читать новости UA Today, качайте, смотрите, надеюсь, вам понравится. Вот. А, как бы, что я сегодня хотел бы поделиться с аудиторией, это нашим опытом работы команды, взаимодействия команды, потому что, в принципе, большинство наших проектов – это не продуктовые проекты, это проекты под заказ, они связаны с конкретными сроками, конкретным бюджетом, и это все накладывает кучу ограничений. То есть нет пространства, где ты можешь сесть, подумать, попить кофейку, это растянется на недельку-две месяца, это все, к сожалению, ограничено конкретными сроками и конкретными бюджетами. В связи с этим как бы, есть аспекты, на которые хочется акцентировать, акцентировать внимание на работе команды. Тем более, насколько я понимаю, сегодня в большинстве академий это будет тоже работа в командах. Все-все будут как бы, взаимодействовать, и это должна быть плотная, эффективная работа тем, чтобы использовать то время, которое дано, максимально с максимальным результатом. Как бы, что хотелось сказать, что коммуникация, вот, даже со своего опыта, я думаю, наверное, каждый, кто работает или делал проекты, или, я надеюсь, в будущем будет в этом процессе участвовать, коммуникация в этом занимает, наверное, самое первое место. То есть без э, хорошо поставленной коммуникации между всеми участниками проекта, э, хорошая работа не получится. То есть начиная от программиста, менеджера проекта, мастеровщика, заказчика, если это все не связано и все не взаимодействует мнениями, как бы мнения не доходят до каждого, то весь процесс может завалиться. То есть достаточно одного звена, которое где-то выпадает из всего процесса коммуникации, и все, весь проект пропал. В связи с этим, как бы, как говорится, коммуникация, это очень важно. Наверное, все помнят а, такую красивую картинку в интернете. Она облаждала все нам на видели, а, качер, качерка с колесиком. Да, как понял, поставил задачу клиент, как ее понял а, значит, sales, как ее объяснил а, дальше руководитель проекта, как это поняли программисты, в результате что из этого вышел. Вот, собственно, это очень хорошо иллюстрирует процесс коммуникации, а, возможный процесс коммуникации а, в команде и показывает, насколько это важно. Во всем этом, в этом процессе, как показывает практика, важно, чтобы был человек, который является центральным звеном, связывает каждого члена команды, и он же принимает окончательное решение по определенным аспектам. Потому что если, скажем так, в команде идет абсолютная демократия, все идет в местном голосовании, то в результате какие-то решения, э, обсуждения, они начинают теряться, что-то не доходит э, до э, значит, э, кон конкретного человека в команде, то есть он где-то не задачу или понял по-своему, и, опять же, процесс от этого никак не выигрывает. Вот. И на этого же человека падает, э, соответственно, ну, наверное, в большей мере распределение задачи, и это... В принципе, я думаю, понятный всем, всем аспект, что как бы, если задача распределять э, просто протезар, который взял, взял этот кусочек, да, начинает делать, но при этом не скоординирующие с другими, тут же человек рядом начинает там, делать другую задачу, при этом перелез частично на вашу задачу, все в результате наложилось, потом начинается раз, разгребать, как же это все свести вместе, и опять же только зря теряется время. Вот. Поэтому э, как бы, вроде такая периальная задача. Вот, Распределить задачи, сказать, что, что кому делать, но тем не менее этот, э, играет достаточно важную роль в любой команде, в любом процессе коммуникации. Вот. И э, в таких командных играх каждый человек должен понимать, что он играет на общий результат, а не на что-то личное. То есть он не работает для себя. В связи с этим могу сказать, что э, были у нас ситуации даже в команде, когда кто-то начинает думать, как мне побыстрее эту вот задачу закончить, он сейчас наедут, нагружат, скажут, что я стою по графику, там где-то бонус не выплатят, еще что-то, начинаются какие-то спешки э, догонки, э, в результате получается, что там кусочек сделан, там кусочек сделан, и все ничего нет. То есть вроде бы много чего сделано, время потрачено, но результат... Нулевой. Вот. Поэтому каждый член команды в принципе, должен понимать, что все работают на один результат, и каждая его часть должна быть закончена на том объеме, в котором это -э, изначально планировалось. То есть не надо, не надо скакать задачи на задачу, лучше закончить э -э, конкретный кусочек, за который мы взялись, и потом уже приступать к следующему. Потому что э -э, у нас это часто раньше встречалось, э -э, еще на, на, на ранних этапах. Когда наше испытание делаем, идем по спринтам, по этапам, а, планируем. Вот мы уже, уже близнецы, близ, так сказать, к концу спринта. Вроде должен быть готовый конец функционала. Ну и давайте же посмотрим, тем более, что тестирование уже вот должно начаться. Начинаешь проверять, что, что же, как оно сделано. Уже по задачам вроде бы много закрыто. Начинаешь смотреть, там недоделка, там недоделка, там недоделка. Вроде бы... Да, много, но в сумме ничего. Поэтому, когда, я думаю, вы сегодня будете работать а, в команде, уделяйте внимание тому, что вы делаете, старайтесь доводить свой кусок до логического конца, а не а, разбрасывать свое внимание, свое время по, по различным задачам. У нас получится, что есть кусочки, но нет целостного. И результата тоже как -то, не получится. Вот. И один еще тоже важный аспект а, в среди, о, среди всех, э, всех процессов команды, это ставьте сроки и пытайтесь их придерживать. А, то есть что это значит, что вы задачу видели, вы ее осознали, постарайтесь оценить, сколько эта задача у вас займет времени. И поставьте себе срок, на когда она должна быть сделана. Без этого, поверьте мне, задача может растянуться на дни, недели, месяцы и вообще не закончится никогда. Вы ставьте себе конкретные сроки и пытайтесь их выполнять. Если уже в э, конце вы видите или в процессе, что ну, там, по каким-то, надеюсь, объективным причинам э, сроки эти не выполняются сдвигаете, значит, сдвигаете, опять же перепланируете, но срок всегда должен быть. Иначе задача растягивается, она просто не делается. Просто это как бы псих, психологически э, у человека, как бы, когда он не видит дату, на когда это должно быть сделано, или времени да, то дату к сегодняшнему элементу, это, наверное, часы, кон конкрет конкретный лимит времени. То есть, если человек это, этого не видит, он просто не осознает э, не успешить вообще надо, может, может вообще можно сесть ничего не делать. Или же нужно напрячься, включить все, все что можно, и напрячься по максимуму, и хочу дальше. Вот. И хочу также рассказать а, об одном, наверное, аспекте, который возникает в любой команде. Когда людей становится два и больше, а, появляется необходимость в митингах. То есть надо, надо какие-то решать, координироваться. Э, то есть нужно проводить митинг. У нас недавно в офисе появилось, опять же, кто-то нашел в интернете хорошую такую перекатурку э, в стиле советских плакатиков. Вот, и там написано, значит, э, надоело работать, не хочешь принимать самостоятельные решения, собери митинг. И в конце, значит, митинг хороший способ потратить рабочее время. Так вот, а, тем не менее, являясь важным аспектом в работе команды, как координации процесс, это инструмент, который это же время сжигает очень быстро. Потому что если у вас два человека или три, а, и вы провели митинг на 15 минут, вы уже потратили 3 по 15-40. 45 минут. А если у вас 10 человек, и ваш митинг затянулся на час, вы, по сути, потратили 10 часов рабочего времени. То есть суммарно больше дня людей. Поэтому, каким бы хорошим это инструментом не было, его нужно ограничивать и проводить максимально эффективно. И вам всем тут придется координироваться, как минимум обсуждать какие-то идеи, решать, э, строить процесс, то есть какие-то мини-митинги будут проводиться. И что бы хотелось порекомендовать, это э, имейте хотя бы в голове четкий план о том, что вы будете обсуждать в ходе этого митинга, или в вашем мини-обсуждении. Без этого четкого плана движения по нему. Э, ну, обычно это переходит, с, сначала обсуждение какие-то рабочие вопросы, потом где-то кто-то шуточку загнул, оно пошло анекдотик, другой, третий, митинг переходит из 10 минут плана в 20, потом в 30. Вот. А потом ты осознаешь, что уже как бы поработать пора, но уже и рабочий день подходит к концу. Вот. Поэтому имеет, нужно иметь четкий план, следить за временем и пытаться это все придерживаться. Вот. Э -э -э. в этом всем процессе обязательно выделите человека, который, собственно говоря, это и будет контролировать. Иначе как бы все, все вместе взглядывают, то есть так, э, прямо каждый будет смотреть, сколько он там э, 5 минут, он говорит или 10 минут. Если есть конкретный человек, который знает, она, на это должно быть 5 минут, значит он отсекает все ненужное оставшееся время, все на этом прекращает. То есть даже если вы, э, допустим, не закрыли полностью какой-то вопрос, старайтесь либо ускорить, но при этом не выходить за рамки оговоренного ранее плана и раннее времени. Иначе же это просто превратится в трату времени. А для вас она, тем более сегодня, очень важна. Вот. И, наверное, последнее, что, как бы, о чем хотелось бы поговорить, это такой, тоже связанный где-то с митингами, но более такое идеологическое, это брейншторминг, когда нужно выработать идею, а, наработать какой-то набор идей, которые потом, собственно, применить, то есть решить проблемы. Вот. А, которые тоже, в принципе, это тот, тот же митинг, но а, суть сводится к тому, что нужно вообще что-то с нуля да, придумать создать. Вот. И поэтому хотелось бы порекомендовать, что когда вы такие идеи нарабатываете, а, не пытайтесь сразу же, сразу же найти в этой идее плюсы и минусы. Двигайтесь по этапам. Сначала соберите все, все которые мыслимые, немыслимые, у вас не будут решения родились. Пусть это будут самые готовые мысли, которые кто-то может быть придумать. Возможно, там есть какой-то рациональный Может быть и нет. Но это уже другой год. Вот. Соберите сначала их все вместе, а потом уже отдельно по каждому пункту проходитесь и, собственно, выделяйте их и плюсы и недостатки. И в результате остановитесь а, на одном, конечно, в идеале, но хотя бы максимум трех пунктов, которые вас удовлетворяют. Вот. И в таком ключе а, такое вот проведение происходит, ну, во всяком случае, я думаю, для вас должно быть достаточно эффективно. Вот. Собственно, а, наверное, это все, что я хотел бы поделиться со всеми участниками какатона. Вот. Хочу вам пожелать успешного ивента, успешной реализации идей. Делайте, реализуйте, старайтесь сделать это эффективно, быстро и удачно.